Приветствую вас, мои дорогие, на нашем с вами гадании. Тема нашего гадания сегодня: гремит, стучит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что там стоит на пороге. Гремит, стучит. Гремит, стучит. Что там у нас? Торопится к нам кто, что на пороге. Гремит, стучит. Давайте вот так 9 карт посмотрим. Что же у нас там? О, смотрите-ка. Сейчас мы посмотрим. Гремит, стучит, на пороге стоит. Кто у нас тут? Ну, семейная тема у вас, смотрите-ка, семья. Для многих отыграется приезд родственников, быстрый, скорый, в течение даже пару дней, у кого-то пару недель, даже, может быть, у кого-то из другой страны. А у многих еще такой момент на пороге: создания семьи. Вот. Я всегда, как вы знаете, в своих гаданиях рассматриваю несколько вариантов развития событий. Вот. Гремит, стучит. Ну, здесь, да, тема любви, тема примирения. Ох, смотрите, какая любовная тема у нас. Кто-то из прошлого, прошлая любовь. Какое-то примирение здесь все-таки к вам примчит скоро. Человек, который вас любит. Любит этот человек из прошлого. А для тех, кто в ссоре, здесь я хочу сказать 100% примирение. Вы помиритесь. Помиритесь, примиритесь с этим человеком, потому что все-таки тут такая вот энергия любовная. Но здесь что хочу сказать, 100% здесь гремит, стучит, на пороге стоит любовь. Здесь любовная тема, создание семьи. Для кого-то это приезд родственников, родителей, воссоединение семьи, какое-то празднество. Может быть, вас пригласят куда-то на свадьбу, на какую-то... Ну, здесь любовная, приятная тема. Ваша позиция выбора. Вы будете в выборе, вы будете в приятном времяпровождении. Да, вы будете активны, но в то же время осторожны. У вас, знаете, такой будет... как-то на вас эта любовная тема, любовь нахлынет, любовь любовная, скажем так, и вы немножко будете даже в каком-то ступор это вас внесет, потому что как-то вот совсем нежданно, негаданно для вас. Оно уже вот гремит, стучит, а вы еще как-то пока еще не поймете, что же вам делать. Вы осторожно за дверью прислушиваетесь. А неужели это ко мне? Вот такой момент нам показывают четко причем. Смотрите, ну здесь давайте еще посмотрим дальше. Ну здесь я 100% уже скажу вам, мои хорошие, распрекрасные, что это тема любви. Да, тема любви, тема перемирия, тема примирения. Для кого-то это известие о ребенке. Здесь, ох, какие бурные у вас будут и страсть, сексуальные отношения уже четко, уже на пороге. Собирайтесь, девочки. Переводим себя в порядок. Но я знаю, у меня и так в порядке. Да, здесь тоже идет. Кто-то из прошлого пожалует к вам. Вы будете, вас это, знаете, все-таки соберитесь силами, потому что сейчас вас это даже появление вот этого человека, вот этого, кто там гремит, стучит, стоит на пороге, вас это все равно в какой-то, как я уже говорила, ступор. Что вы так встанете, у вас такие глаза будут большие. Неужели это ко мне? Это все ко мне. Вот такое вот идет. И здесь четко тема любви. Любви. Что еще нам покажет? Здесь даже может у кого-то, знаете, такой момент быть, что и семья приедет, и какое-то воссоединение, соединение будет. И вам еще вот предложение сделают, предложат. И тут любовь объявится, и вы будете просто вот так вот загружены, осторожны при этом. У вас будет такое состояние большое ступора. Имейте это в виду. Что здесь, да, вам совет карт идет все-таки. Старайтесь уравновесить свои энергии и двигайтесь вперед. Принимайте то, что гремит, стучит, едет, мчит. Я уже
добавила, едет, мчит. Да, здесь у вас любовная встреча, любовное свидание будет. Ну, тоже такое достаточно приятное свидание, я вижу. Любовь здесь все-таки. Гремит, стучит любовь. Для кого-то долгожданная любовь, для кого-то знакомство, для кого-то примирение. Воссоединение с родственниками. Здесь четко любовь. Любовь, любовь. Так, а к чему это все приведет? Мне вот интересно дальше. Все-таки, да, судьбоносные перемены вас ждут. Перемены судьбоносные. Для многих еще приятная поездка, дорога. И вы будете окрылены. Вот у вас такое внутренняя окрыленность идет. Вы будете, знаете, такая вся порхать. И у вас будет работа, будут идеи из вас прям, знаете, выплескиваться, идеи, работа, какое-то развитие, какие-то новые моменты в вашей вообще деятельности в сфере, потому что здесь я вижу еще у вас обновление в вашей сфере, работа. Вот эти все моменты идут, и вас это будет очень радовать. Вот что я хочу сказать, вас будет это радовать. И здесь еще показывает, что вы как-то ждали этого момента, но как будто сейчас все-таки для вас будет неожиданность, поэтому готовьтесь. Готовьте. Здесь четко прослеживается такая любовная тема. И по картам, подсказкам тоже, да. Ну, по карте дерева это тоже семейные какие-то моменты. Ну, для многих отыграется все-таки это создание семьи, воссоединение семьи. Опять тоже дорога. Все-таки здесь и какая-то поездка у вас может быть. А для кого-то известие о ребеночке. Вот, о ребеночке, о малыше. Потому что здесь четко выходит именно движение, продвижение, дом, связан с домом. Кто-то из вас, допустим, уже начнут вместе жить с человеком, с вашим. Получите предложение, потому что здесь и предложение, и перемирие, и примирение выходит, что вы будете все-таки в таких положительных любовных энергиях. Вот что я вам хочу сказать, что вас это все прям будет очень радовать. И, ну, не пугайтесь этим переменам, потому что это у вас судьбоносно, это у вас уже на пороге, а вы вот будете прислушиваться, где-то даже и вам будет и не верится в это все, но это все для вас, мои хорошие. Здесь и любовная тема, тема семьи, тема любви, тема примирения, тема именно развития отношений. Вот так нам показывают карты. Ну что ж, такое у нас получилось сегодня гадание. Напишите в комментариях, как у вас срезонировало. Может быть, это уже вот-вот. Либо вот сегодня вы когда посмотрели, уже что-то у вас какие-то есть наметки в этом плане. Напишите в комментариях. Всех целую, обнимаю. До новых встреч.